Роман Георгійовичу, західні мас-медіа повідомили, що внаслідок удару Збройних сил України ракетами атаку з по полігону окупантів на Луганщині загинуло понад сотня окупантів. Цю інформацію до речі, в своєму звіті підтверджує американський інститут дослідження війни. Пише про те, що цей полігон за 80 кілометрів від лінії фронту розташований в окупованому селі Рогове значення, от власне цього. А это задача как раз Атакамса. Уничтожение живой силы и техники с помощью это, ракеты М-39, кассетных боеприпасов. Он накрывает на большую площадь даже одна ракета М-39, это 950 суббоеприпасов М-74. 900, почти тысяча маленьких бомбочек с поражающим радиусом до 15 метров, которая накрывает серьезную большую площадь. Ее используют эту ракету для ударов по аэродромно-техническому оборудованию и местам стоянки и авиационной техники, плюс достаточно количество личного состава, по достаточному количеству личного состава. В основном это от роты и дальше. Ну, есть определенный КПД по использованию снаряда. Вот если где-то роту в одном месте наша разведка замечает, либо партизаны передают, либо идет съем информации с разных носителей, туда прилетит атакант, однозначно. То есть вот эти, вот эти тысячи боеприпасов, они накрывают, вот 100 человек отминусовали. Это как раз задач, их задача, их работа, причем это рутинная работа. Достаточное количество ракет мы получили уже, и сейчас только цели указать. Дальность это минимум 100 миль, на это если ракета М-39, это 100 миль, 165 километров. А это значит, мы контролируем всю территорию оккупирован, э, оккупированной части Украины э, вплоть до Дженкоя. То есть э, эта стамильная зона распространяется э, на Крым до Дженкоя. Дальше, если это уже дальше за Дженкой, э, на восток до Керчи, это уже будут ракеты, скорее всего, либо М-39А1, 300 километров, та же кассетная часть, либо ракеты М-48, либо м сотни 7 Здесь уже осколочно-фугасная часть. Но это будет видно по вывалу, по Роботі по саме техніці випавнення бойових дач 2 травня в медіа значить з'явилися супутникові знімки аеродрому Джанхой після ракетного удару, і на цих супутникових знімках видно, що один ще один да комплекс ППО С 300 С-400 був знищений. Що брати за останній період? Скільки в принципі в результаті ось цієї в тому числі окупованому Криму, було знищено систем ППО. Если считать все удары по Джанкою, по РЛС и удары между ними, между этими ударами, был удар по мысу Тарханпут, там также радиолокационные станции. Как минимум три системы было уничтожено, только имеется не пусковых установок, если считать систему, пусковых установок чуть больше. И плюсом к этому несколько радаров, локаторов которые также были уничтожены этими ударами. До этого были службы, безопасности главным управлением разведки. На территории России уничтожены несколько станций дальнего радиолокационного обнаружения. То есть это и комплекс в свое время был гуром поврежден в Мордовии, и небо у так называемые станции это служба безопасности отработала. В районе Бердянска было Уничтожена сбушниками еще станция Каста-2Е2. Это 150 километров, и как раз направление в том числе на Крым. То есть такая методичная работа по уничтожению, по закрытию глаз противника в, в радиодиапазоне. Для ворога это бесповоротные втраты. Ну, однозначно, если уничтожается станция, то они ее теряют. Но это не то, что у них есть просто нет. Именно эта станция уже восстановлению однозначно не подлежит, а потому им придется либо снимать с какого-то НПЗ очередную С-300, или, допустим, произведенную, которая должна быть расположена где-то в каком-то месте, перебрасывать на эту точку. Но понимая, что, допустим, по тому же Джанкою в любой момент может прийти баллистическая ракета, которую они сбить не могут. А вот эти ракеты, М-39, чем они хороши? У них нет системы радиосвязи как таковой, ни с чем. И они не корректируют свою траекторию полета. А у них есть инерционная система, она внутри встроена, так, гироскоп так называемый. И вот, соотносясь с этой системой, идет ракета по баллистической траектории, и ей нельзя, ее нельзя не сбить с курса, Допустим, система радиоэлектронной борьбы не увести с точки удара. Она взрывается, во-первых, в воздухе, то есть это воздушный подрыв, накрывает площадь. Там круговое, вероятно, отклонение сотни метров не играет большой роли, так как площади накрываются довольно-таки серьезно. И вот эту ракету практически, даже если не как-то другие станции поставят, они сбить не могут, а она накроет любую станцию, которая будет стоять на территории уничтожения. Потому у россиян здесь уже с этой точки зрения можно сказать, это будет безвозвратная потеря территории, не э, станции, а территории, на которой нельзя расположить станцию, так как до нее достает э, это с, с дальностью как минимум 100 миль. Романа Григоровича, ЗМІ з'явилося повідомлення про те, що Україна отримає від Америки передові ударні дрони із вогнепальною зброєю на борту. Два типи безпілотників: Felon 1 і Felon X. Наскільки ефективними вони будуть у застосуванні? Один із механізмів за ведення бойових действий. Ми це бачимо прекрасно: це безпілотні системи. Вопрос в дальность их действия, это очень важно, и того оборудования, чем они могут работать. Беспилотник Камикадзе, естественно, доносит взрывчатое вещество и уничтожается сам, а являясь тоже, в принципе, ударным механизмом. А боевые дроны, которые могут нести и сбрасывать боевые вещества и возвращаться обратно, для нас это более лучший, лучший механизм дальнейших боевых действий. И вот один из них это вот эти дроны, которые могут работать в том числе и на дальнем расстоянии работать боевыми средствами поражения. То есть это то, что мы давно уже запрашиваем. Мы просим практически все виды боевых дронов не только в качестве камикадзе, а в качестве пусковых платформ для сброса авиабомб боеприпасов и запуска ракет. И вот сейчас начали это уже передавать. Ну, так само що ми просимо винищувачі в 16 цього тижня. До речі, іронічно, і журналісти безумовно ж ставлять питання так, коли ж да військовим власне відповідальним речникам повітряних сил збройних сил України і Ля Євлаш цього тижня дав таку іронічну відповідь після Паски. Потім її ще розтлумачив, щоб, знаєте, там не було завищених очікувань. Сказав про те, що це розтягнутий період, тому що вже скільки разів називалися конкретні терміни, вони відтерміновувалися, Тому Краще, нехай це буде сюрпризом для ворога у повітрі. Разом із тим, ось одне з питань, яке Євлашу ставили журналісти: це чи зможуть в 16 працювати у тандемі із тією старою українською авіацією, яка у нас наявна. Євлаш сказав, що так, абсолютно зможуть. Я у вас хочу спитати: наскільки власне ось така да співпраця вона буде ефективною для захисту нашого неба? Вот видите, Евла, Евлаш тоже развенчал парадигму о том, что кто в армии служил, тот цирк не смеется. Смеется, видите, и шутят. И в принципе, правильно, если ставится вопрос, на который нельзя ответить, то понятно, в режиме шутки это можно подать. Самолеты будут после пасты, хорошо, хоть не сказал, после китайской пасты. А вот да, после Пасхи это значит точно до Пасхи самолетов не будет. Это вот здесь можно уже четко понять это видение. А Сегодня, то, что... завтра их не будет. А, да, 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 да. До понедельника их не будет, а с понедельника может быть что угодно. Вот примерно то, что сказал Евлаш в режиме шутки. Мы его поддержим однозначно в этом смысле. После Пасхи действительно зайдут F-16, и они, в зависимости от того, какого дня это уже будет понимание после их работы, и сразу работу заметят. Россияне первые заметят эту работу, мы потом ее, естественно, по полочкам разложим. F-16 однозначно будут работать в паре со старыми советскими э, самолетами. Почему? И причем в, в тесной паре. Летчики-то украинские, э, которые сейчас придут с F-16, они же летали на этих самолетах, они все зна они знают прекрасно их плюсы и минусы. Э, и просто будут те минусы этих самолетов э, старых советских э, перекрывать с помощью новых возможностей F-16, а те плюсы э, старых советских самолетов будут использовать, опять же, для работы F-16. Вот здесь вот очень хороший такой тандем будет. И это инфильтрация практически друг в друга задач и возможностей даст довольно-таки хороший эффект. Плюс, надо не забывать, что все-таки F-16, он в тесном сотрудничестве работает через систему LIN-16, система передачи оперативных тактических данных с системами слежения и контроллеры радиолокационного контроля, это и Patriot, и SMT, они все включены в эту систему, и те же iris на Самсы, все локаторы наземных станций будут передавать такую синергетическую информацию на, на планшеты летчиков самолета, он будет видеть информацию намного шире. Опять же, будут делиться, правда, по радиосвязи, естественно, будут делиться с летчиками тех самолетов старых советских, которые эту информацию не могут воспринимать из-за того, что авионики такой на старых советских, на старых советских самолетах нет. Летчики поделятся по радиоканалу, понимая, что она важна для выполнения боевой задачи, сохранения жизни летного состава. Поэтому, я думаю, заход F-16 ну, произведет такой фурор. Пратійські в авіаційній компоненті вооружоних сіл України ну і якоїсь такої новації для наших льотчиків не буде. Ото з пояснення є влаше, те що випливає під час міжнародних навчань спільні маневри F-16 разом із су 27 з мігами 29 Вони виконувалися. Тобто якоїсь додаткової підготовки не потрібно буде правильно. Однозначно нет. Действительно, в, 2000, в 2012 году F-16 у нас находились в Миргороде, выполняли боевые задачи там по прикрытию некоторых мероприятий тогда проходили. В 2018 году F-15 были в Староконстантинове на нескольких аэродромах, они летали, выполняли задачу в Тогда как раз проводились учения Чистое небо 2018. Так сложилось, мой друг разбился с американцем на нашем самолете из-за технических неисправностей, царство им небесное, проводились эти все полеты, в том числе ну, вот один негативный, но ну, это наш самолет был то есть был вывозной провозной полет. А вот общие такие моменты они проводили. Здесь проблем абсолютно никаких нет. То есть, а тем более полеты наших летчиков, то есть я еще раз повторюсь: на F 16 будут сидеть то есть управлять самолетами украинские летчики, которые до этого летали естественно на Старой Советской. И, естественно, все друзья, все друг друга знают и будут друг друга поддерживать. Вот. Романа Григорович, ще одна інформація від прослужби міноборони, яку хочу з вами обговорити. Це те, що Міноборони співпрацюватиме з однією з найбільших супутникових кампаній щодо обмеження зйомки в Україні. кажуть у відомстві, що вже зустрічалися із керівництвом умови співпраці Обговорювали. Ну і власне чим мотивують от, е, таку зараз історію з закриттям, тому що. Щодня супутникові компании ведуть снимки, съемка на территории Украины. И от за данными нашего Минобороны через подставные компании эти изображения может замовляти ворог. Дело в том, что это коммерция, это бизнес, и те компании, которые вкладывали определенные финансы в запуск спутников, как раз для того, чтобы фотографировать землю и продавать снимки. Естественно, если они этого делать не будут, они будут нести определенные потери. Скорее всего, с этими компаниями ведутся переговоры о возмещении убытков этих компаний. Ну, это я просто так думаю. Возмещение убытков этих компаний от непродажи снимков нашей территории. Если это, эти цифры будут согласованы, то компании просто никому не будут передавать снимки. І, звісно, фотографировать не будуть нашу територію, или тільки нам будуть продавати, получат денежную компенсацію за, не, не, за такого рода бездействие. Я думаю, вопрос тут буде разберутся. Романе Григоровичу. Дякую вам, як завжди, за цікаву розмову, за те, що знаходите часто можливість для наших глядачів ділитися своїми думками, Бережіть себе і до зустрічі. Роман Григорович світан, полковник запасу Збройних сил України, військовий льотчик інструктор, разом із нами був на стрімі. Традиційно наших глядачів попрошу підтримати це відео своїми вподобайками, коментарями, поширеннями. Ну і не забудьте підписатися на нашу ютуб платформу. Якщо досі цього не зробили, будемо вам щиро вдячні.